Вірне зорієнтуватися у широкому спектрі пропозиції, що надають учбові заклади регіону, аби обрати актуальний та затребуваний професійний шлях, пропонував традиційний ярмарок професій, що 12 листопада розгорнув свою діяльність у читальній залі центральної міської бібліотеки Слов'янська з зустрічі школьников города и района с учебными заведениями. Ну, в основном мы пригласили наш город, но есть и представители Краматорска, Харькова приехали. В общем, выбор профессии. Мы хотим, чтобы школьники подошли к этому предметно и уже, в общем-то, можно сказать, познакомились со своими будущими учебными заведениями. Хотелось бы, чтобы это время они провели с пользой, вынесли что-то отсюда интересное, полезное, а возможно уже какое-то готовое решение. Для ознайомлення майбутніх абітурієнтів в рамках профорієнтаційного заходу були представлені інформаційні стенди та буклети, научна продукція і відеослайди. Кожен зацікавлений мав змогу отримати вичерпну інформацію та контакти усіх представлених учбових закладів. З огляду на те, що нинішній ринок праці зорієнтований на зростання попиту саме робітничих, інженерних і технічних професій, учасниками ярмарку стали професійні ліцеї, профільні технікуми та вищі регіону. Представники закладів освіти, виконуючи провідну місію заходу. Інформували молодь стосовно професійних спрямувань та переваг власного учбового закладу. Преимущество нашого чебного заведення, во первому состоит в тому, що та единственний в Україні фармацевтичний вуз займаємося воспитанням спеціалістів, готових. создавать продвигать на рынок и продавать новые лекарственные средства оригинальные украинские наши национальные это во первых во вторых у нас есть специальности связанные с технологией производства косметических средств парфюмерно-косметических средств есть специальности клиническая фармация, лабораторная диагностика это инструментальные методы обследования то есть это все помощь практическому здравоохранению для получения объективных результатов мы представляем славянский профессиональный аграрный Лицей. Мы ориентированы на учащихся 9 и 11 классов. То есть учащиеся после окончания 9 и 11 класса могут прийти к нам и получить профессию электроза, сварщик, контролер сварочных работ, тракторист, машинист сельскохозяйственного производства, слесарь по ремонту сельхозмашин, водитель категории С и машинист крана автомобильного, слесарь по ремонту автомобиля, водитель категории С. Все профессии востребованы. У нас очень много учится учащихся мальчиков, много переселенцев, идут спортивные мероприятия, жизнь жизнь кипит. Поэтому, пожалуйста, приходите, вливайтесь в нас дружный коллектив, будьте нашими учащимися. Мы вам будем только рады. В нашем учебном заведении очень большой спектр специальностей. То есть это как авиационного направления, наши профильные специальности, это пять специальностей наших. В основном мы готовим специалистов по обслуживанию наземной техники в аэропортах. Вот. Также это электрооборудование в аэропортах. Вот. И помимо авиационных специальностей, также у нас специальности экономического направления, это коммерческая деятельность, бухгалтерский учет. А також спеціальності найболі сейчас навірно востребований і популярні та спеціальності IT, це розробка програмного обеспечення і обслуговування комп'ютерних систем і сітей. Ми представляємо славянський багатопрофільний регіональний центр професійної освіти імені Петра Федоровича Кривоноса. Зараз ми маємо третій рівень акредитації. Ми перші були в Україні, які отримали таке звання. Центр професійної освіти проліцензували 24 ліцензії на професії і готуємо робітничі кадри по наступним професіям. Це на базі 11 класів та на базі 9 класів залізничного профілю: це помічник машиніста електровоза, помічник машиніста тепловоза, слюсар з ремонту рухомого складу. Також торгово-кулінарний профіль. Будемо раді бачити випускників шкіл міста і нашого району. Проте більш переконливими для старшокласників стали відгуки щодо умов навчання та якості знань, почуті від студентів, які безпосередньо здобувають освіту в представлених професіях. Я поступил в машиностроительный колледж после 9 класса, так как хотел обучаться на профессию программиста. Я поступил на новую специальность обслуживания интеллектуальных интегрированных систем. Эта специальность является новой. Она заключает в себе разработку программного обеспечения, изучение языков программирования и обслуживание интеллектуальных интегрированных систем. После машиностроительного колледжа я пойду учиться в Донбасскую государственную машиностроительную академию, ведь она является как главной ну, управляющей нашего колледжа. Вот, приглашаю учиться в машиностроительный колледж, вы не ошибетесь в своем выборе. Наш лицей представляет очень много профессий. Это э, живописец, парикмахер, портные, э, у нас еще есть флористы, э, у нас есть маляры, маляр штукатур. У нас отличные учителя, отличный дружеский коллектив, у нас и праздники, все отлично проводится. Профессия очень востребована, я считаю, что это из самой востребованной профессии, и всегда у тебя будет денежка, ты всегда сможешь, это живая копейка, эти профессии, это всегда живая копейка у тебя будет. Я советую, иди к нам в лицей, Учиться і потом працювати. варто зазначити, що профорієнтаційний захід зібрав чималу кількість майбутніх абітурієнтів. Старшокласники з цікавістю роздивлялися представлені стинди, збирали корисну інформацію, розуміючи, що зовсім скоро перед ними постане нелегкий вибір вибір майбутньої професії. На даний момент сложна і я вважаю, що, коли устраю такі мероприятия, то, наоборот хорошо і легше, ніж бігати самому по всім. так собрали весь класс, отправили и тут. Расскажут, покажут. То, что надо, в основном было швея, дизайнеры, психология. То, что хотела сделать. Выводы, узнать, какие экзамены для поступления, какие сдавать. Уже выбрала себе будущую профессию. Это а психология, это точно. И может быть, еще дошкельна освита. свита. Сейчас в нашем городе очень сложно выбрать себе профессию, очень сложно найти работу после. И поэтому мы очень так тщательно подбираем профессии, очень смотрим так на все, бдительно наблюдаем. Очень приятно, что позаботились о нас, сделали вот такое мероприятие, объяснили, кого что интересует, кого что волнует, потому что и родители волнуются, и мы, конечно же, тоже волнуемся. Больше интересует экономическое направление. Я пока думаю, но на примете уже есть. Но я уже посоветовалась с родителями, подруги там подсказали, конечно, но все равно буду принимать сама. Рішення моя життя. тож, сповнившись інформацією та враженнями майбутнім абітурієнтам, залишається тільки остаточно визначитися із професійним спрямуванням та рухатися обраним шляхом.